Керанда Николай Викторович, 17 февраля 1986 года рождения. Э, Украина, Ровенская область, э, Дубинский район, село, населенный пункт Верба. Э, младший сержант, э, 47-я бригада Магура, э, 3-й мотопехотный батальон, 8-я мотопехотная рота. Мобилизирован 20 5 февраля 2022 года по повестке. Шел по улице, вручили повестку. 24 февраля вручили повестку, на 25 утром явиться в ТЦК. Так точно утром 25 поехал в ТЦК. Все шли, еще никто не убегал в 22 году. Это правда, никто по повестке. Все являлись абсолютно. Военкоматы были забиты. Создавались в то время, как бы, вот в эти первые дни, создавались такие роты охраны при ТЦК. В эти роты охраны набирали множество людей. Первый месяц там занимались, вот где создалась при ТЦК, в районном центре, в городе Дубна. Вот в нашем районном центре, я туда, меня распределили с этого с ТЦК сразу. Вот Чем занимались? Охрана мостов, вот железнодорожный мост, Ну выставлялись такие пункты, блокпосты выставлялись то бишь заступали в наряд на блокпосты, на охрану почты, охрана администрации, охрана этого же самого ТЦК, вот, вот такие наряды, то бишь охрана города. Потом весной через, из этой роты начали забирать людей там, по 20, по 10, по 40, вот была даже один, такая пачка большая, 40 человек забрали для укомплектования бригад, остальных бригад. Я в 24-ю в мае месяца Нас отвезли в Луганскую, сейчас это Луганская Народная Республика, на территорию. Там мы стояли на позиции в Золотом, отступали, отступали практически все время до 22 -го -го, июня. 22 июня я получил ранение. Мина осколочные, и меня эвакуировали сначала в город Днепропетровск, потом э, на другой день в город э, Ровно, в мою область, по месту прожи проживания. После лечения в сентябре месяце, э, когда закончилось лечение мое, я вернулся на службу. Мне сказали ехать 20, в штаб 24-й бригады, в место расположения, закрывать командировку. Я приехал, мне закрыли командировку, и я вернулся назад в роту охраны при ТЦК. В роте охраны при ТЦК я дальше служил до да, 10 декабря 2024 года, откуда 10 числа пошел, ну, совершил самовольное оставление части.